снял самую тяжелую работу. Капец, чтобы потолок снять, это ужас, сколько времени надо. Самый заколебусь это обратно его устанавливать. Проводок идет вот на эту подсветку фонаря. Надо как-то сейчас там дотянуться, соединить. Я тут клеил, а в итоге ни хрена. Сейчас буду отклеивать, смотреть, долбить, что там за херня стучит. Вот, конечно, без потолка бы съездить в рейс, посмотреть, что там брянькает, черт его возьми. Ну что, короче, я маленько тут... Ух ты! Тут все упало. Маленько там подстучал, я не знаю, посмотрим. Тут поковырял, там поковырял. Вроде намеков нет на этих стучениев. Ну, не знаю, короче, что-то поковырял, постучал в середину. Буду надеяться, пропадет звук. Жесть. Ладно, собираю обратно потолок. Потолок этот. Конечно, неудобно, провода сделаны, блин. Подпитано через потолок. Вот здесь вот, через отверстие, чтобы просто снять потолок без проводов не получается. Короче, как-то так. Ковыряюсь, навожу обратный порядок.